с Антоном изготовим теплообменник, который будет стоять внутри камина. Делать будем из трубы диаметром 38 мм, толщиной стенки 1,5 мм. Значит, все это будет сделано на отводах, проверено давлением. Ну, давайте начнем. В принципе, все сами увидите. Поехали. Some kind of way, I think these body chills are here to stay. You've got emotional in your brain, oh baby, baby, won't you take me to your house? Drink a little scotch on the couch. Silence never been this loud, oh baby, baby, giving me body chills, body chills. Синие крестики, это я ставил, когда варил, чтобы не забыть, не перепутать, потому что делается под воду. Эти везде обварил, поставил, обварил, поставил крестик. Эту сторону обварил, поставил. Вот приблизительно так вот выглядит шов. Можно вот эти чешуйки все убрать в ноль, их вообще не будет видно. Заполировать, и будет единый металл, как вы видели обычно, вот перила из нержавейки. Но здесь заказчик сказал, что этого делать не нужно, потому что это влияет на цену. Заказал чисто для камина, с хорошего материала. Все сделаем. Снятие черноты, это ему бонус. Но все равно в печке будет все черно. Ну, как говорят, отдать в руки. Человеку было приятно взять. Ребят, фрезеруем куски с двух сторон. Это будут вставки, соединители. Делаем это все вручную, болгаркой. Поставим распорку для того, чтобы когда буду обваривать, ее не потянуло вниз. Давайте посмотрим, что получилось. Такая вот конструкция.
привариваем ниппеля, 3/4 резьба. Точилась с прутка 40-го путем просверливания прута и нарезания резьбы. Шкурка А30 на вот таком барабане сейчас остановится. Видно не особо, но это паста Гоя. Болгарка Bosch с регулировкой оборотов 1400 Вт. Вот что получилось после полировки. Вот такие будут ниппеля на этой конструкции. Вот второй мы сделали заранее. Собираем третью сторону теплообменника. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Ставили перемычку, ставим вторую. Прихватываем на прихватке. Потом это все срежем, зачистим. Прихватываем теперь эти места. Потом резиновым сейчас поправим это все дело. Прихватки стоят, поэтому можно брать, обваривать потихоньку с одной стороны, с другой, чтобы меньше повелось. Ток ставлю на аппарате где-то на 60. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in this shade. Going louder, we are all one color, standing. Вставляем трубу также на прихватке. Это будет обратка. Заказчик сказал, она должна полметра выступать от общей конструкции. Подсоединяем вход. С этой стороны вот он будет. Вырезали трубу, отфрезеровали. Сейчас будем ставить ее на прихватке и обваривать. Размер у нас получился 120 миллиметров. Сотка труба, 20 уровень. Сейчас я прижму быстро зажимной струбциной и прихвачу вот здесь 16-ю трубочку. Для того, когда буду обваривать
трубу, чтобы края не свело. Ребят, поехал в магазин, купил вот такие вот заглушки латуневые, 2 штуки. Просверлим сейчас отверстие, вставим бескамерный сосок. Это будут заглушки на эту же конструкцию. Мы через нее накачаем воздуха компрессором и проверим все это перед тем, как отдавать. Вот так это выглядит. Сейчас будем проверять давлением. У меня выключенный компрессор, пока здесь 3 атмосферы. Сейчас включу компрессор. Проверил давлением и обнаружилась микротрещинка. Вот с нее шла вода. Бракованный отвод, трещина шла по шву. Специально прошел двойным швом. Плохой какой-то отвод, непонятный. Первый раз такое встречаю за 5 лет. Все хорошо, 45 швов сварены. Сейчас у меня там показывает 6. Компрессор столько дает, просто автоматика стоит. Все. Все сухо. Ребят, проверили давлением водой. Стол сухой. Постояло 2 часа. Давление. Все в порядке. Все мои работы будут у меня на канале. Спасибо за просмотры. До новых встреч.